Как жить человеку, если у него нет мобильного телефона? Нужен старый добрый советский будильник. Ребята, полностью все работает. Смотрите, фосфорные свечки. Давайте сейчас мы прокрутим звоночек и покажем, что полностью все рабочее. Так, понимаете, да, вот такой звон. Кто не мог проснуться, ложил в тазик, ложил туда вилки, ложки, и только так мы просыпались.